Всем привет, ребят, с вами я, Стася, и в сегодняшнем видеоролике уж будет название, с вами будет кавер на песню Виктора Цоя «Стук». И я объясню сразу же причину, почему я вставляю минусы пока что в видеоролике. Начнем с того, что за минус песни может быть нарушение авторских прав, тем самым снятие монетизации с видеоролика. Тем самым я не заработаю ни копейки, хотя я и так ничего не зарабатываю с Ютуба, потому что у меня мало подписчиков. Но не волнуйтесь, я не из-за денег это все делаю, а делаю чисто для себя. Поехали, ребят. Струн, провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на хвосте, шарф в рукаве и перчатка в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Тан-тан, ту-ту, ту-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 ту. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Собственно, на этом кавер мой подошел к концу. Надеюсь, что вам понравился. Если хотите больше каверов на песни Виктора Цоя или Александра Добрынина или еще кого-то, пишите, пожалуйста, в комментариях. Ладно, ребят. С вами была ваша Стася. Всех люблю, целую. Всем пока.